И здорово все сайты типа типа. И сегодня у нас реакция Нофина Мани и на его видос, который называется «Крепкая колупница». Плюс что-то там по-английски, но английский, как я много раз говорил, я не ставлю. Ну что, ребята, давайте случайно скажу, что извиняйте, что меня неделю не было, неделю не выходили никакие видосы и так далее. Но из-за того, что я живу в Украине, у меня сейчас происходят военные события, воздушные тревоги и так далее. В общем, нам сбили немного сигнал, интернет исчез, сигнал исчез, и в общем из-за этого я еще не мог делать видосы. Да? И даже когда появился сигнал и интернет, что-то, не знаю, не было никакого желания делать этой неделе видео и так далее. Ну, извиняйте, я решил немного передохнуть это YouTube канала и так далее. Но да еще и проблема в том, что не выходили никакие видео интересные. У Кик Муиса там, Мани не выходили видосы, у Неспойлера не выходили никакие обзоры и так далее. Вообще нечего было делать. И вот Мани сделал реакцию на смешную озвучку в Mortal Kombat. Ну что, ребята, давайте будете смотреть, все же приятного просмотра и приятного аппетита. И мы погнали смотреть. Майни, с вами. Здорово! Всем привет! И сегодня у нас реакция на видео с канала Emerald в Японии, который я каменщик, работаю 3 дня. Видео называется «Крепкая голубизна». Да, походу там ролики будут тоже стоять 18+, или страйк, не знаю. Посмотрим. Саунд-эффект, вершин Mortal Kombat, кинул видос Motivation, спасибо, погнали смотреть. Красавчик. Опасно для ушей, ага. Окей. Работают, ребятушки. Работа, завод! Какой же гондон этот Люкенг, да? Такой же, как и ты. Мне не нравится твой тон, Кунглау. А мне не нравится то, что ты мне 7 лет долг не возвращаешь, Рейдан. Я тебе уже 7 лет говорю, что верну. Что ты за мразь? Вообще, куда ты эти деньги деваешь, а? Расплачиваюсь с теми, кому должен. Слушай, хули ты орешь, а? Лучше дай мне денег в долг. Рейден, с тебя не охуевать, себя не уважать. Почему Люкенг поставил мне такого подлого напарника, как ты? Мне должно 90 лет исполниться, чтобы ты мои деньги вернул. Как вон тот старик, ты ему, кстати, тоже должен. Пошел он нахуй, ему деньги не нужны, он скоро тяпку откинет. А я в качестве расплаты его здесь закопаю. Какой ты щедрый. Не слишком круто на такой плодородной земле его закапывать? Если хочешь, и тебя закопаю вместе с ним. Ладно, пора ужинать. Кто последний довезет эти тачки, то тухлое яйцо. Кто последний, то тухлое яйцо? Ха! А кто первый, тот жрать будет это тухлое яйцо. Сюжет лучше, чем в оригинальном Mortal Kombat, я считаю. Да, я доверю. намного лучше. Это, кстати, я как многие поезд выходил у Мани еще видео, о чем будет сюжет Mortal Kombat 1. И это видео охереть. 40 просмотров у меня на канале направо. Это охереть. Вот действительно это видео понравилось. И вот получаете продолжение сюжета Mortal Kombat 1 смешной озвучки. Это, я уверен, что это видео наберет где-то, ну, 50 просмотров. Я более чем уверен. Ну, давайте будем наслаждаться этим видео. Погнали. Блин. Ну что, Рейден, тот жрать тухлое яйцо? Тебя, что ли? Тухлое яйцо, блядь. О, Undertale! Блядь, это музыка. Аромат петрушевого чая. Слышь, дай в долг. Я этой старой кулеме денег давно торчу. Кунглау, нахуй пошел он отсюда. Пожалуйста, бабуля, я заплачу за него. Лучше уводи его, сейчас Субзера придет. Ты ему тоже должен? Ага. Пошли, пока он не пришел. Райден, блядь!
Я тебя 7 лет искал. Субзера, я прикрою тебя. Суки, не смотрите на моего любимого Сабзиру. Скорпион, заткни пасть. Прощай, Рейдан! Я ты косой. Глау, по-братски, займи совсем немножко. Да нет у меня денег, Рейден. Займи ему денег, Кунглау, а не то. Я отхуярю его здесь. Знаешь, что я тебе скажу? Хуярь его. Хуярю! Заслуженно, блин. Ты смотрел на моего любимого Сабзиру, я за это тебе ногу оторву! Ну, это такая любовь, конечно. Ресторан закрыт, Эрмак. Меня зовут Смоук. Что ты пиздишь, ну, Сайбер, блин? Ты чё, бля? А ничего себе папа-то просит. Блядь. Что, куда? Зачем ты ее скинул, Кунглау? Это не я. Блядь. Она мертва. Блядь. Кто ее скинул? Кажется, рептилия. Нет. Ну, Сайбат. Вам не надоело драться? Блядь. Папка Сука. же стоит и нормально, уже Сделал по кайфу. колхозниками. Вы почему урожай не собираете? Ты видел то поле? Ты что, дурак? Рейден прав. Что ты с нами сделал, Люкет? Почему Скорпион влюблен в меня? Субзера, не говори так. Подожди, я не понял. Они что, голубые? Только я голубой. Субзера. То есть костюм у меня голубой, а не я. Короче, отныне вы будете решать отношения на шахматной доске. Что угодно, лишь бы не это капустное поле. Согласен, Рейден? Если ты мне в долг дашь. Я тебе ща в рот дам! Ладно. Будете играть в шахматы масло и повышать свой интеллект. Сука, это лучший Нет, сюжет. Олег, Наша это группа хорошо. гораздо умнее этих колхозников. Ты самый лучший, Субзера, я всецело доверяю тебе. Нам нужно проявить себя так, чтобы нас запомнили. Самый лучший Сабзиро. Ты вообще кто такой? Да я же говорил, меня зовут Сноу. Рот закрой нахуй. Кто ты? Субзера, с кем ты разговариваешь? Конечно же с тобой, Скорпион. Тут больше никого нет. Ты понял? Тебя не существует. Унижение. Ну что ж, команда Субзеры проиграла. Теперь вы должны угостить нас петрушевым чаем, а петрушка растет высоко в горах. Петрушковый Я пойду чай. один без Скорпиона. Но он же твой друг. Да, хотел бы иметь такого друга в жопу. Я могу с вами пойти. Убери свой пальчик от моего Субзеры. Ты с Рейденом должны закончить собирать урожай на бесконечном поле. Если закончите. Блин, сюжет вообще невероятный. Охуенный. Хреновые дела, это петрушку хорошо охраняют. Я какой-то звук сзади услышал. Кажется, это дует ветерочек, и он должен утихнуть. Как же я люблю петрушевый чай. А меня? Ты меня не любишь? Я не могу. Что нас слышит. Это прям хорошо. Да ладно вам, ребята, я никому не расскажу. Справа какой-то звук. Скорпион, проверь, что там шумит. Капец, что за хейт. Буллинг. Гера, все чисто. Да я вижу. Хера, откуда ветер дует. Эй, пацаны, вы поосторожней, беспилотники тут летают. Пацаны! Ай! Ебать! Эх, черт, а! Ничего себе! Субзера, что это такое? Что не видишь, болван? Это самовар с петрушевым чаем. Отлично. Я пойду сахар поищу. А мы здесь постоим. Что? Ты это о ком говоришь? Я здесь никого не вижу, кроме тебя. Скорпион, он меня ненавидит. Да нет, он самый хороший и самый лучший человек. Я тебе кукол, что ли, Скорпион? Как ты мог изменить мне с этим воздухом? Это я
Судя по воздуху. Про тебя говорю, что ты самый лучший. Я люблю тебя и хочу лизать только твою сосульку. Нет! Последний раз! Субзера, нет! Сахни, пидор! Субзера, не надо, прощай! Субзера, не надо! Остановись! Ай, ты мерзкая потаскуха! Сабзира, я люблю тебя! Я тоже себя люблю! Сабзира, остынь! Стерва! Сабзира, пошел! Ай, блядь, я не могу, сука. Ай, блядь. Ай, блядь. Это просто лучший ролик в жизни, блядь. Ох. Блядь, у меня аж слезы текут, блядь. О, господи, это лучший ролик, это самый лучший ролик. Я хочу проявить себя! Отойди! Он меня не любит. Как ты можешь с ним говорить, когда его не существует? Это тебя больше для меня не существует. Это реально, это реально, а чё, ладно, я тебе хочу поиграть в Mortal Kombat 1 чисто ради сюжетки. Что там происходит? Там Петрушевый чай, как... Это же в оригинале так же, ребят. Не, кстати, я реально не понял, они же типа друзья, потом братаны и такого типа. Там что-то произошло. Иди ко мне, любимый! Больше не спам мне на WhatsApp всякую хуйню. Скорпион, прими мои соболезнования. Мне очень жаль, что ты потерял своего любимого Сабзира. Да нет, я понял, что он не настоящий Субзера. Настоящий Субзера другой человек. Ты кто? Мой настоящий любимый Сабзира это ты. Блядь. Блядь, Нашу новую любовь. осуждаю, Так мило, господи, как блядь. прекрасно. Отличное видео, господи. Петрушева чая, надеюсь, попьют. Вот у них все хорошо. Прекрасно. Просто отличное видео. Спасибо, Motivation. Я словил Motivation после такого видоса. Всем пока. Пока. Ой, блядь. Ну что, ребята, вот такой вот уже охеренный видос. Я надеюсь, вам понравится. Вам понравится. Если это так, ставьте лайки и пишите в комментах. На этом все. Ставьте по я, по ТП. И все до скорой встречи. Всем пока-пока.